Глава 29. Яд в бокале и ревность у камина. Падение леди Изольды стало самой обсуждаемой новостью в столице. Все шептались о ее внезапно подурневшей внешности, о ее крахе. И все, бросая косые взгляды на Элару, понимали, что это не болезнь, это приговор. Страх перед молодой маркизой стал почти осязаемым. Аларик Валькрейн, наблюдая за уничтожением своей сестры, впал в депрессию, смешанную с паранойей. Он почти не покидал своего поместья, окружив себя десятками наемников. Он ждал удара, но не знал, откуда он придет. Элара же выбрала следующую цель, самую сложную и самую опасную из оставшихся. Лорд Кассиан Валькрейн, младший брат Аларика. «Лорд Кассиан», — зачитывала досье Анна в военном совете, который теперь регулярно проходил в кабинете Элары, глава Королевской тайной службы, мастер ядов, шпионажа и политических убийств. В отличие от Гамильтона и Изольды, он не имеет очевидных слабостей вроде жадности или гордыни. Он умен, осторожен, безжалостен, его руки по локоть в крови. Именно он, по нашим данным, должен был достать яд для очищения крови в ту ночь, когда тебя сбросили в пропасть. «Шпион против шпиона», — произнесла Элара. «Это будет интересно. Прямая атака исключена. Он, как крыса, имеет сотни ходов и выходов. Нужно выманить его на нашу территорию». «У него есть одна страсть», — добавила Анна, — «редкие и экзотические яды. Он коллекционирует их. Он готов пойти на многое, чтобы заполучить уникальный образец». «Коллекционер, значит», — улыбнулась Элара. «Что ж, подарим ему самый редкий экспонат в его коллекцию. Его собственный». План был рискованным и требовал безупречного исполнения. Вечером после обсуждения плана Элара сидела у камина, просматривая отчеты. Она была уставшей, напряжение последних недель сказывалось. Эмма подошла к ней сзади и мягко положила руки ей на плечи, начав разминать затекшие мышцы. «Вы слишком много на себя берете, госпожа. Даже божественному ростку нужен отдых, иначе его нежные лепестки завянут». Элара устало прикрыла глаза. «Спасибо, Эмма. Это приятно». «Всегда к вашим услугам», — промурлыкала Эмма ей на ухо. «Могу предложить массаж и в более приватной обстановке. Уверена, мои таланты вас приятно удивят». В этот момент в комнату, как маленький ураган, ворвалась Мелисса с тарелки пирожных. «Элара, смотри, что мама испекла! Твои любимые, с заварным кремом!» Увидев руки Эммы на плечах сестры, Мелисса остановилась, ее улыбка погасла. Она подошла, решительно отодвинула Эмму и сама плюхнулась на коврик у ног Элары, положив голову ей на колени. «Я тебя покормлю», — заявила она, поднося пирожное к рту Элары. «Тебе нужно больше сладкого, а то от этих твоих кураторов одни только проблемы». Эмма, оттесненная в сторону, лишь усмехнулась, глядя на эту сцену. Анна, стоявшая в тени у книжного шкафа, неодобрительно покачала головой, но в ее глазах мелькнула тень улыбки. Через подставных лиц Анна пустила слух в криминальном подполье о том, что на черном рынке появился уникальный яд – слезы Василиска. Легендарный токсин, который не имеет цвета, запаха и убивает жертву, имитируя сердечный приступ, не оставляя никаких следов. Кассиан Валькрейн клюнул. Он не мог упустить такой шанс. Через свою сеть агентов он вышел на продавца. Роль продавца играла Эмма, снова изменившая внешность, на этот раз превратившись в безжалостную наемницу из южных пустынь. Сделка была назначена в заброшенном монастыре за городом. Кассиан, будучи параноиком, пришел не один. Десятки его лучших убийц скрывались в руинах. Но и Элара пришла не одна. Западные волки генерала Торвина, обученные Анной бесшумному передвижению, заранее заняли позиции, отрезав все пути к отступлению.
«У тебя товар?» — прошипел Кассиан, чье лицо было скрыто тенью капюшона. «У тебя деньги», — ответила наемница Эмма. Ее голос был груб и резок. Она показала ему флакон с прозрачной жидкостью. Кассиан, используя свои приборы, проверил его. Чистота. Никаких примесей, никакой магии. Он был доволен. Он бросил ей мешок с бриллиантами. Когда Эмма ловила его, Кассиан отдал приказ взять ее и флакон. Из теней выскочили его убийцы. Но в тот же миг руины ожили. Со всех сторон, отрезая пути, появились солдаты Торвина. Ловушка захлопнулась. «Какая неожиданность!» — раздался с хоров насмешливый голос. Кассиан поднял голову. Наверху, на полуразрушенном балконе, стояла она, Элара. «Здравствуй, дядя. Пришел за новой игрушкой в свою коллекцию?» «Ты!» — прошипел Кассиан. Он понял, что попался. «Но как? Я все проверил». «О, яд настоящий!» — улыбнулась Элара. «Слезы Василиска. Очень редкая вещь. Есть только одна проблема. Противоядия от него не существует». Пока она говорила, Эмма, все еще в образе наемницы, сделала шаг назад и метнула в Кассиана крошечную иглу. Он ее даже не почувствовал. «Что это было?» — насторожился он. «Это?» — Эмма пожала плечами. «Плата за твою жадность. Яд уже в твоей крови, лорд-шпион. У тебя есть примерно 10 минут, пока твое сердце не остановится». Паника исказила лицо Кассиана. «Убейте их! Прорваться!» — заорал он к своим людям. Начался бой. Но это была не битва, а бойня. Волки Торвина, закаленные в боях с орками, были намного сильнее и дисциплинированнее наемных убийц. Элара же просто наблюдала сверху. Она смотрела, как ее дядя, мастер ядов, мечется по полю боя, пытаясь прорваться, как его лицо бледнеет, как на лбу выступает холодный пот, как он начинает задыхаться. Через 8 минут он упал на колени, хватаясь за грудь. «Противоядие!» — прохрипел он, глядя на Элару. «Умоляю!» Элара медленно спустилась к нему. «Помнишь, дядя, как ты готовил яд для маленькой девочки? Она тоже умоляла? Или ты даже не удостоил ее взглядом?» Она присела перед ним на корточки. «Нет никакого противоядия. Никогда не было. Ты умер в тот момент, когда твоя жадность пересилила твою осторожность». Она смотрела, как жизнь угасает в его глазах, не испытывая ничего, кроме холодного, чистого удовлетворения. Когда все было кончено, она повернулась к Эмме. «Хорошая работа. Ты очень убедительна в роли безжалостной стервы». «Стараюсь соответствовать, госпожа», — с поклоном ответила Эмма. «Ваше общество вдохновляет». Элара лишь хмыкнула и направилась прочь из руин, пропитанных запахом смерти. До финала оставалось совсем немного. Только она и ее отец.